Машинки. Сериал для мальчиков. Прабу, давай лучше в машинки поиграем. Такой ливень. Концерт, наверное, отменят. Коля, музыканты играют при любой погоде. Помню, был один случай на пароме. Иногда машине нужно пересечь озеро, реку или залив. А моста нет. Тогда на помощь приходит паром. Машины заезжают на паром по специальной откидной платформе – аппарели. Заезжать на паром необходимо по очереди, чтобы ни одна машина не упала в воду. Машины на пароме ставят не как попало, а ровно, как на парковке. Так на палубу помещается больше машин. Водитель обязан покинуть машину для безопасности. Коля, ты готов? Концерт скоро начнется. Нам пора выходить. Теперь ты не промокнешь. Спасибо, дружище. It's been 45 days since I left home in search of inspiration for my new song. With this storm, I found my inspiration at last. I've never been so close to my muse. Just a few more notes and my latest masterpiece will be finished! Now day 46. My boat is in tatters. There's no possible way to fix all the damage. Food and water supplies have been exhausted. But worse than that, I have lost my inspiration yet again! Hey, is there anybody here? Ha ha!
Huh? Hey, we are pirates. We don't eat. We don't sleep. We loot and stash. We loot and stash. Aye! Come on. Move it, you salty sardines. What sort of booty did we get this time? That can't be all the sheet music that we managed to swipe. Keep looking, matey. You, keep searching. It might be around here somewhere. We can't afford to miss a single note. Time is running out, and the treasure we've been looking for, the golden hit, is out there somewhere. The golden hit? Blow me down. Who's that lumpy landlubber hiding behind my favorite armchair? Show yourself! I'm warning you, I'm a heavyweight boxer. I'm the elephant champion. What? What did he say? He, has a lamp? The elephant said he's some sort of champion. We'll see what kind of champion this tough guy is. I'm warning you. After him. There. Say your prayers, Tubby! Wait! I've got what you guys have been searching for! The golden hit! Then prove it! Huh? It just needs a little more work. More work? I just have these maracas. I need someone to tap out the rhythm. Okay, double or triple time. Let's go for it. Yeah, just like that. No, still not working. Huh? What do you mean not working? That's not it. What I mean is we're missing a bass part. For old time's sake. That's perfect. Oh, this is the best music in the whole wide world. Now you're talking, pirate. Now if we only had a guitar player. This is awesome. The golden hit. We finally found it. I finally understand. The best music is the music that you make yourself! It's exactly what I've been looking for! I found my inspiration! This will be our masterpiece! Sunshine bright in a big blue sky. Something is telling me from deep inside. We're going! We're gonna have a hit! Birds flying high above the sea. Something inside is telling me. We're going! We're gonna have a hit! I may fall ill or my hair fall out. I keep my eyes on the prize cause there is no doubt. And I know in my heart we're gonna have a hit. I may fall down or slip off my chair. I'm not really worried but yes I do care. I know in my heart we're gonna have a hit. Sunshine and bright in a big blue sky. You'll be able to do if you give it a try. Birds flying high above the sea. If they feel good, so can you and me. Fall down and slip off a chair. I'm not really worried, but yes, I do care. I know in my heart we're gonna have a head. Машинки. Сериал для мальчиков. Прабу, почему так много машин? Это что, пробка? Да, Коля. Чаще всего пробки образуются в час пик. А что такое час пик? Час пик – это время, когда движение в городе очень затруднено, потому что всем нужно куда-нибудь ехать одновременно. Обычно на работу или с работы. Потому что все спешат одновременно. В час пик все движение в городе замедляется. Выручает общественный транспорт, но не очень.
В метро же нет пробок. Транспортных нет. Ведь количество поездов не меняется. Но людей в час пик все равно очень много. Но ведь музыканты опоздают на концерт. Час пик же. Ничего, у зрителей ведь тоже час пик. Прабу, смотри, пробка исчезла. Это потому, что час пик закончился. Теперь на улицах обычное движение. Но завтра час пик снова повторится. Почтеннейшая, не проходи мимо. Подскажи мне путь к твоему сердцу. Да, похоже, что путь к моему сердцу никому не найти. Где мне взять спелые авокадо для моего гуакамоле? Ай, прекраснейшая женщина, ты можешь обойти весь базар, но сезон авокадо еще очень далеко. Ну, взвесь мне тогда фунт турецкого изюма. А? Не может быть! Это он! Эй, светлоокая, куда ты? А как же изюм? Все хорошо, Хосе? Прекрасно, амиго. Есть отличный мотивчик. Какая чудесная мелодия. Ну, как будто я ее уже где-то слышал. Да, да, она не моя. Зоя напела. Слушай, а давай разучим ее. Может быть, даже пластинку запишем? Карамба! Я просто в восторге! Еле сдерживаюсь, чтобы не взлететь! А слова есть? Мне кажется, там еще слова были. Этой мелодии не нужны слова. Она рассказывает все прямо сердцу. И что же она говорит? Откуда я знаю? Сердцу слова не нужны. Мне все-таки кажется, что это старый мотивчик. Старый, не старый, какая разница? Это будет хит! Я носом чую. Так, щищ-бещ. Ну и вот, идем мы с ним туда-сюда философствуем. Я ему говорю, осьминог, дорогой. Когда? Сегодня? Где? Где ты его видел? Во сне, конечно. А как играет на гармошке? Ва-па-па-па, ва-па-па-па-па-па, па-па, па-па-па-па-па. Вах! А ты откуда знаешь? Не, это не мой мотивчик. Я услышала его у Софи. У нее есть пластинка. Ай, карамба, не может быть! Только соберешься записать новую пластинку, она уже есть у Софии. Но где же я ее слышал? Точно не у Софи. И слова были. Кажется, что-то про море. А море, море... Нет-нет, сердцу не нужны слова. Прабу прав. Слова там были. Вроде бы это песня о разлуке, но не про море. Можно послушать пластинку у Софи. Софи, Софи, он здесь. Я его видела. Я не могла ошибиться. Это он. Кто здесь? Ничего не понимаю. Я не могу его найти, но я знаю, как это сделать. Дай мне скорее пластинку. Он здесь? Он самый? Твоя самая большая любовь? Софи, молю, пластинку. Ну да, пластинку, пластинка, пластинка. А, вот она! А ты куда? На радио! Неужели он самый? Бонжур, Софи! Как дела?
Ну и где эта пластинка? Та самая. Вот. Пластинка. Какая пластинка? Ставь ее скорее. Ты что, у меня эфир на носу. Опять твоя кубинская музычка. С вами радио легкой страны. Сегодня прекрасная погода, мы летим, летим. Это вопрос жизни и смерти, это песня. Он услышит ее и все поймет. Пока мы летим нормально, музыка в конце эфира. Я поставлю. Прямо сейчас. Он должен ее услышать. Ну хорошо. Пока мы летим, прямо сейчас он должен услышать. У нас прекрасная погода. Это вопрос жизни и смерти. Короче, со мной все в порядке. И сейчас вы услышите, я не знаю, какую пластинку. Синомеро Эстемаро. Я им ничего не сказала, но я ведь все знаю. Ведь эта песня о любви. Эта музыка говорит с моим сердцем. О, я вспомнил! Я слышал ее в Гаване. Какой удивительный голос. Когда-то это был мой голос. Я написала эту песню, чтобы сказать ему, что я передумала и хочу остаться с ним навсегда. Не уходи, ничего мне не говори, просто не надо слов. Сколько шагов будет до двери? 8 шагов, 9 шагов. 10 шагов. Асиномеро, эстомаро, сону сьеро каравела. Асиномеро, эстомаро, сону сьеро каравела. Асиномеро, сону сьеро каравела. Асиномеро, эстомаро, сону сьеро каравела. Машинки. Сериал для мальчиков. Почти все гвоздики собрал. Остальные потом пылесосом достану. Гвоздики для деревянных машинок не опасны. Но водителя настоящей машины такой гвоздик может вынудить провести весь день на обочине. На такой случай в машине должно быть запасное колесо. Конечно, но поменять колесо – задача для девушки-водителя не из легких. Может, ей кто-нибудь поможет? Ого! Аврола! О, я понял.
чтобы поменять колесо, надо быть сильным. Это ты правильно подметил, Коля. Лицо получилось. Что такое? Я говорил, что пара репетиций в неделю мало, и тем более для такого мастера, как Сеня. Чтобы победить его яростную натуру, нам надо раза в два больше сидеть. А у него каникулы уже скоро закончатся, и все, ту-ту, обратно домой полетит. Да, и не забудьте принести костюмы. Мне нужно успеть привести их в порядок к концерту. Хорошо бы помочь Сене с концертным образом для дебюта. Можно придумать что-нибудь необычное. Шотландский килт, например. Прабу. Парень и так сам не свой от музыки. А ты еще и юбку хочешь на него надеть. Все закончится тем, что он таких дров наломает, что... А я флейта. Я дров наломаю. Да я такое могу сделать. Я вот даже... Да вот хоть флейту могу. Так, кладем аккуратненько. Слушай, мне тут одну штуку надо сделать. Я так понимаю, деревянную штуку. Ну да, только работа эта тонкая работа. Ты мне инструменты дай, а дальше я уж сам разберусь. Так ты сам хочешь делать? Конечно, сам. Ну, походи, смотрись. Тут всякие инструменты имеются. Там вот, да, правее, дрели и сверлышки отдыхают. А левее у меня пилы живут и ножовки. Это вот топор Иваныч. Ты уж с ним будь любезен. Такая вот столярка, понимаешь. А что за штука-то делать будешь? Да потом расскажу. А здесь что? Да, потом покажу. Пила Патрикена! Топор Иваныч! Коловорот Карлыч! Красивая флейта и совсем не звучит. Это, конечно, и скамейку сварганить, чтобы попой сидеть. Ведь простую дудку сделать не могу. А кто-то ведь их делает, мастер какой-то. О, это ты! Чего это у тебя? Да, вот я пытался тут флейту сделать, да, не получилось. Да, дело непростое. Это тебе не скамейку сварганить. А ты вот эти все инструменты сам? Ой. Концерт в Мемфисе, 1972 год. Я проехал автостопом 1500 миль, чтобы подарить ему гитару. Чего он ее не взял? Хорошая была гитара, громкая. Ну, ты не смотри так. Я пока их делать научился, много дров наломал.
дров наломал. А я вот мастер дрова ломать. А сделать вот даже простую флейту сделать не могу. Так, ну-ка. Да, тонкая работа. Моя флейта? Я ухожу. Толку из меня не выйдет. Это я сломал флейту, а новую сделать не смог. Не получилось. Да и музыкант из меня никакой. Теперь я все понял. Лучше мне уйти, а то еще дров наломаю. Спасибо, Тед, что помог и сделал новую флейту. Да я только инструменты дал, а сделал Сеня сам. Тонкая работа. Как сам? Стойте, нет! Нет, она не играет! Моя флейта. Ну что, поехали? Бежит кораблик по волнам, на парусе заплатки, и бесконечный океан играет с кормчим в прятки, но путеводную звезду повесил в небе кто-то. Тонкая работа, тонкая работа, тонкая работа, тонкая работа. Не пропустить ни одной новой серии легко! Подписывайся на наш канал, показывай мультфильмы друзьям и пиши, что понравилось в серии.